Давайте посмотрим расклад. Стучит, гремит, дверь откроет, на сердце под сердцем, сердце успокоит. Думайте о себе. Поехали. Так, что там у вас стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит и перспектива. Так, стучит какая-то любовь у вас, отношения. Так, о чем это у нас тут? Стучит. Те, у кого какие-то помехи в отношениях, и в этой теме здесь какое-то известие получите. Гремит. Как ни странно, но продолжение первого. Здесь какая-то хорошая ситуация в отношениях, в семье и так далее. Гремит. Так. Те, у кого был кризис, у кого была разлука, резкая ссора и так далее. Здесь возобновление, какое-то улучшение. Неожиданно кто-то резко ворвется к вам. Дверь откроют. Дверь откроют сомнения. В чем сомнения у вас ожидаются? Сомнения ожидаются в каких-то своих действиях. То, что ждете, что-то может не получиться. Вы почему-то считаете, вы как знаете, сама с собой тут женщина. Баланс какой-то у вас сама с собой. Если это мужчина смотрит, здесь женщина какая-то проявится в вашу сторону. Если здесь смотрит женщина, то здесь от вас какие-то же действия требуются, поэтому все ваши сомнения напрасны. Дверь откроют на сердце. На сердце влюбленность в кого-то. Кого-то держите на сердце. Кого-то из прошлого. Вы смотрите, тут что не карта, подтверждается первое все. Так, на сердце, под сердцем. Что там у вас в подсознании? Под сердцем вы сидите сама, уже вообще ни во что не верите. Но что-то все же ждете. Сомнения, переживания, ждете какое-то известие. Да. Но здесь также, если смотрит мужчина, ждете действия от женщины, же женщина проявится. Если вы сама девушка, то здесь какие-то вы будете активные действия проявлять. Сердце в сердце успокоит. Сердце успокоит. Ваше какая-то что-то уйдет из вашей жизни. Либо уже у кого-то что-то ушло. О чем это? Какие-то переживания, какие-то вы что-то себе там надумали, построили какую-то свою схему и считаете, что она работает и правильно. Здесь речь идет о каком-то мужчине, считаете, что с ним уже ничего невозможно. А это не так. Мужчина здесь является в вашу сторону. Так, стучит, гремит, дверь откроет, на сердце под сердцем. Сердце успокоит. Вот он, мужчина, стучит. Мужчина, сердце успокоит мужчина. Перспектива. Перспектива. Если вы что-то ждете, предпринимали какие-то действия, это все не напрасно. Не напрасно. Так, о чем это у нас карта? У вас страхи, сомнения, неверие в то, что вы что-то делали, что-то вы планировали, считаете, что ничего не получится, какие-то помехи, препятствия, но тем не менее все планы, даже если вы с этим человеком не общались, и он никаких действий совершенно не предпринимал, молчал все время на ваши сообщения, звонки, либо если это мужчина смотрит, женщина молчала, то ваши действия не напрасны. Ваши сомнения, страхи все абсолютно беспочвенны, потому что этот человек в вашу жизнь проявится. Если смотрит мужчина, то проявится, вернее, вы должны какие-то действия сделать, и здесь получите то, что хотите. Связано с первой картой. Возврат бывших. Кто их ждет, конечно.